Всем привет! Мы в открытом море. Привет! Привет! На катамаране. Катаемся на катамаране. Я сейчас буду съезжать с горки. Здесь есть горка. Я потом... Поехала! Забирайтеся тут ложкой. Море чистое, теплое. Мы переехали на наше жилье. Смотрите наши влоги, мы показали. Оно оказалось еще лучше прежнего, так что все в порядке. Кто за нас переживал, спасибо. Прыгаем в открытое море. Я, наверное, прыгну. Я, наверное, прыгну. Доступное развлечение детям. Я сальто. Очень нравится. Сальто? Давай сальто. Сейчас. Только аккуратно. Спинка аккуратно. Так, сейчас будет сальто. Мама, осторожно. Мама, ты что, тютюнилась? Так, сальто в воду. Боже. Так ты не с горки будешь прыгать? Нет, конечно. А как? Сюда. Как нормальные люди. Ой. Я без... Сальто в воду. Ловить меня! А де наш як? Привет! Еще раз. Ой. Здравствуйте. Давай, ты будешь прыгать, что? Круто. А ты тоже будешь сальто в воду? А тут, кстати, есть якорь. Якорь есть, да. Тут есть якорь. Да. Бомбочку. Ну давай. Раз. Так, хочется на воду. Раз, два, три. Что такое? Бомбочка. Тоже я вас трясанула. Ой. Прыгай, Маню, я посредине сижу, поэтому можете прыгать и все. Чего? Потому что я посрединке сижу, все в порядке. Из горки мы, кстати. Конечно, откуда хотите. Что? С горки прыгать, наверное, не надо. В смысле? Ну, не знаю, через горку, что ли? Не надо. А ты знаешь, как я первый раз скатилась? Скатилась туда, задержалась и прыгнула в воду. Вот зачем якорь. А ну и так тяжело. Мир, можете прыгать по очереди, я сижу посрединке, все в порядке. Ай, ну хорошо, Свят, ты пока забирайся, а я прыгаю. Сейчас я какая-то рисуешь. Потрясти. Мама, тут на дне хлина. Ну класс. Точнее, это не сын. Стена. Hello, it's me. Карабкайся там быстрее. А мне так мило. Красота. Душа успокаивается. Спокойно, хорошо, легко. Дышится легко. Так полезно посмотреть. Вот так на море. Мама, дивись, я дельфінчиком. Давай. Дивись. А що ми розуміємо? Деток покупать. А? Дельфинчиком прыгнула. А як це?
Так что приезжайте на море, Ой, мама, сейчас будет пьяная закрутка. смотрите на воду, смывайте в море все, что накопилось плохого за год. Мама, Балуйте своих деток. смотри, мертвая петля. Это все очень-очень ценно. Смотри. Ну уже. Я должна была закрутиться. Хорошо. Так, еще раз мертвая петля. Но получше. Сейчас будет. Мам, будешь меня снимать? Конечно. Ось. Так. О! Там такие огромное скопление воды. Поэтому я прыгаю сюда. Или вперед. Вибачте, я вас тут потісню трохи. Або не потісню. Ні, не потісню. Ой. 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 Мама, я дельфін. Будь ласка.